Всем привет! Мы в мастерской Intertool и сегодня поговорим о пайке алюминия. Именно о пайке, а не о сварке, так как оборудование для сварки алюминия стоит довольно дорого и есть не в каждой ремонтной мастерской. В качестве присадочного материала мы будем использовать прутки с присадкой для сварки алюминия, которые можно приобрести на просторах интернета. Заготовки у нас будут из профильной трубы с анодированным покрытием, профильная труба без покрытия круглого сечения, профильная труба 20 на 40 без покрытия. Также алюминиевый лист толщиной 1,5 мм без покрытия. Из инструментов нам потребуется шлифмашина с кругами зернистостью 320 и 100. Сабельная пила или другой отрезной инструмент для отрезки заготовок. Очки для защиты органов зрения и перчатки для защиты рук. Горелки. Я беру 2 горелки, потому как алюминий это довольно теплоемкий металл, и для его разогрева нам потребуется большая тепловая мощность. Также потребуется угольник для разметки, струбцины для фиксации заготовок и угловая струбцина для фиксации углового соединения. Итак, приступим. Нам потребуются заготовки профильных труб. Для начала мы их разметим и отрежем. Хорошо зафиксированный пациент в наркозе не нуждается. Для защиты органов зрения всегда применяйте защитные очки. Данная технология приобрела свое распространение среди домашних мастеров благодаря своей дешевизне, так как не у каждого есть финансовая возможность приобрести довольно дорогостоящее оборудование для аргонно-дуговой сварки. На трубе круглого сечения мы сделаем несколько надрезов для того, чтобы сымитировать заплавку трещин. Также отрежем заготовку из листового материала. С помощью данной технологии вы легко сможете восстановить повреждения на вашей лодке, если она сделана из алюминия, залатать пробоину. Восстановить герметичность емкостей для сбора дождевой воды или какой-то непищевой продукции. Зачистим наши заготовки. Для зачистки будем использовать абразивные круги зернистостью 100 и зернистостью 320. Потом сравним полученные результаты. С применением данной технологии можно восстановить работоспособность систем охлаждения домашних дистилляторов, Сравним полученные результаты. Эта заготовка обработана кругом зернистостью 320, эта заготовка с 100 зернистостью. Как можно видеть, тут царапины более глубокие, а тут же поверхность матовая, она лучше подготовлена к пайке. Итак, у нас готовы заготовки для пайки, есть припой в прутках, газовые горелки и еще мы взяли флюс FTBF. Прутки с припоем идут сразу с флюсом. Но несколько заготовок мы попробуем спаять с применением добавочного флюса. При пайке мы используем очки для защиты глаз, перчатки для защиты рук. Не стоит забывать, что алюминий это довольно теплоемкий металл, поэтому, чтобы не греть весь стол, я положу профиль, буду на нем греть заготовки и потом сваривать их вместе. Сразу видно цвета побежалости по металлу, это испаряются остатки воды, и он сейчас моментально начинает окисляться. Итак, первая заготовка у нас готова. Мы ее сварили с помощью токоприсадочного прутка
Следующие две заготовки мы сварим с применением флюса FTBF. Сейчас мы проведем краткий тест флюса FTBF на его токсичность и активность. Наш стол из оцинкованной стали, она хорошо должна вступать в реакцию с кислотой, из которой состоит флюс. Наносим небольшую каплю и смотрим на происходящую реакцию. Если она не сильная, не бурная, флюс не кипит и не выделяются пузыри, то значит ним можно работать вполне спокойно. Если же реакция будет очень активной, то стоит использовать защитный респиратор, так как в процессе пайки будет выделяться много токсичного дыма. Мы завершили пайку двух наших заготовок. Одну из них, я напомню, мы сварили с помощью просто присадочного прутка, вторая же сварена с применением флюса. При применении флюса FTBF учитывайте тот факт, что наносить его нужно небольшое количество на предварительно разогретую заготовку. Греть заготовку нужно до температуры 80-90 градусов. Если вы перегреете ее и нанесете флюс, то он возьмется на ней коржом. Пайка тогда уже будет невозможна. Флюс нужен только в начальной стадии. В процессе нагрева он улетучится, испарится, и заготовка должна остаться чистой, без следов флюса. Далее мы попробуем запаять трубу круглого сечения. На ней есть характерные пропилы. Мы их нанесли специально для того, чтобы сымитировать царапину или прорыв трубы, допустим, на радиаторе автомобиля. Сейчас мы попробуем с помощью только присадочного прутка запаять данное повреждение. При пайке используйте только металлические инструменты и приспособления, потому как если прижать заготовку пластиковой струбцины, она у вас попросту расплавится, так как заготовку нужно нагреть до температуры близкой к 400 градусам. Обратите внимание на то, что в процессе пайки внутрь трубы припой не попадает. Он за счет поверхностного натяжения распределяется сверху, а в сам шов не проникает, покрывая только верхнюю его часть. Итак, мы запаяли трубу круглого сечения, устранили, так сказать, в ней повреждения в виде трещин. Дальше мы будем между собой сваривать две детали из профильной трубы 20х40 соединением в стык. Сейчас мы спозиционируем наши заготовки в угловой струбцине. Зафиксируем первую заготовку. Кстати, применение угловых струбцин очень помогает варить такие швы. Как вы можете видеть, здесь и здесь присутствуют зазоры, и мы их постараемся перекрыть. Сейчас мы попробуем сварить заготовку из анодированного алюминия. Предварительно одну из деталей я уже зачистил, вторую мы оставим как есть и попытаемся их сварить. Сейчас мы попытаемся сломать заготовки, которые ранее спаяли. Начнем мы с заготовок, которые были из листового материала. Первая будет та, которая с флюсом. Попробовать упереться в стол. На отрыв вообще никак. Даже отпечатки остаются, а они не тянутся. Попробуем на изгиб. Тоже нет. И на излом.
На излом очень легко. Вторая заготовка, которая спаяна без флюса. Вторая заготовка сломалась сразу же при испытании на разрыв. Усилие было приложено довольно слабое, вывод делайте сами. Дальше на очереди у нас угловое соединение, которое мы обварили практически по кругу. Ну, стол от земли отрывается, а заготовка нет. Так, тоже в принципе ничего. Ну, как вы видите, алюминий уже пошел деформироваться, а шов только немножечко треснул. Доломаем. Далее возьмем заготовку из анодированного алюминия. Напомню, он хуже всего паяется. Ну, здесь все довольно просто. Металл даже не попытался прилипнуть к заготовке, реально вытирается руками. Там же, где поверхность зачищена, он еще более-менее держится. Напоследок у нас труба круглого сечения, на которой мы заплавляли разрывы. Держится довольно неплохо, ну относительно для пайки. А сейчас я расскажу некоторые тонкости при работе с данными припоями. При пайке недопустимо попадание припоя в открытый огонь, так как он моментально начнет плавиться, при этом заготовка может быть еще достаточно не разогрета. Контролировать нагрев заготовки проще всего легкими касаниями по поверхности заготовки. И когда вы увидите тот момент, когда припой растекается по поверхности, значит паять уже можно. Самое жаркое пламя горелки — это кончики синего пламени. Подведем итоги сегодняшнего видео. Данный присадочный материал и опробованную технологию пайки стоит применять исключительно в домашних нуждах для мелкого домашнего ремонта, так как под силу она каждому домашнему умельцу или мастеру. Применять данные прутки и опробованную нами технологию пайки можно при ремонте, восстановлении кемпинговых наборов, каких-то элементов домашней мебели или обиходных вещей. Ни в коем случае не рекомендую восстанавливать емкости для пищевой воды, посуду или предметы, которые контактируют с едой, так как состав данного присадочного материала нам до конца неизвестен, и там происходит химическая реакция, при которой металл плавится намного ниже температуры его плавления. То есть это соединение вполне может вступать в контакт с пищей и вызывать химические реакции, которые никому не известны. Крайне не рекомендуется сваривать емкости из-под горюче-смазочных материалов, будь то канистры, баки, из-под бензина, масла или органических, неорганических растворителей, так как в результате высокого нагрева возможно образование паров с дальнейшим взрывом, который приведет к крайне негативным последствиям для вас и вашего организма. Касательно прочности сварных соединений. Соединения, выполненные с применением флюсов, намного крепче, чем просто с помощью присадочных прутков. На разрыв, а также на излом они выдерживают более высокую нагрузку. Хотя на излом хоть первое, хоть второе соединение оказалось недостаточно прочным. Проводить сварку анодированных деталей категорически не рекомендуется. Желаю всем всего доброго, до новых встреч в эфире, с вас лайк и подписка.